Да, широка страна моя родная. Такие мысли каждый раз появляются в поезде, когда ты куда-нибудь едешь, смотришь на эти безграничные поля наши, такие небольшие деревушки, понимаешь, да, все-таки какая огромная территория у нашей с вами страны России, да? Вот, вообще я очень люблю путешествовать в поездах. Вот апрель у меня, видите, выдался такой, контента нету, но зато у меня путешествие. И вы знаете, ребят, я сегодня проснулся с такой мыслью, что хочу вам рассказать историю, как я вообще познакомился с приставкой Sega. Вот, у многих это, наверное, было в каком-то компьютерном клубе, да, может быть, у друзей. Вот, у меня это тоже было у друга. Но сейчас более подробно вам расскажу, как это все было, ребята. Пока давайте вместе с вами полюбуемся видом из окна. Да, шикарно. Ну вот, ребята, я с вами снова. Такой интересной локации, да, это поезд, это купе. И вот, ребят, первая игра, с которой я вообще познакомился, поиграл на Сеге, был, внимание, не Sonic, да, это был TAS Escape from Mars. Такая прикольная игрушка. Как я вообще, ребят, с ней познакомился? Как я уже рассказывал на стримах, да, первая игра, которую я вообще увидел на Сешку, ну, как можно сказать, на Сешку, моя первая 16-битная игра, это был Sonic CD. Вот. Но дело в том, что я не беру эту игру в расчет, потому что все-таки я играл на персональном компьютере в нее. Да, как бы это игрушка с Sega CD, но поиграл-то я ее не на Sega, вот, поиграл ее на персональном компьютере. Поэтому утверждать, что это игрушка именно моя первая на Sega, наверное, ну, не совсем правильно, да. Вот. А TAS, это, ребят, та самая игра, который я первый раз вот именно взял сеговский джойстик и поиграл. Да. История, собственно, была такова. Конечно, я про Сегу тогда уже знал. Тогда я перешел учиться в новую школу в чудесном городе Тольятти, школа номер 80. Кто из школы номер 80, ставьте лайкос. Вот. Короче, в этой школе я, конечно же, познакомился с Сегой, узнал, что кроме Dendy есть еще более продвинутые приставки. Потому что как-то вот, вы знаете, там Dendy новая реальность, да, которую все там говорят. По нашему региональному телевидению ее довольно-таки редко показывали. Вот. Ну, в записях с Первого канала. Вот. А на Первом канале почему-то мне не удавалось ее найти. Как-то вот попасть вот именно на вот эти передачи. Блин, чуть не могу запрыгнуть. Вот, поэтому все я узнавал из школы. Далее из компьютерных клубов. Вот, ребята, и в новой школе я познакомился с пареньком, которого зовут Слован. Его зовут Вячеслав. Ну, для меня это был просто Слован. Так же, как он был тогда, так же он есть и сейчас. Слован, привет. Сейчас ты мне не дашь соврать, потому что вот эту игрушку как раз таки мы у тебя и поиграли. Вот, я познакомился с Слованом, и что-то мы с ним разговорились. Там то ли кто-то мне рассказал, то ли кто-то что-то, да. А то, что у него есть приставка Sega, и есть одна игра, которая вообще непроходима. Вообще непроходимая игра. То есть она настолько сложная была, что там, он говорит, даже ты второй уровень не пройдешь на ней. А я тогда как бы уже хорошо играл там в Сегу, в Dendy. Вот. То есть я так как бы считался нормальным игроком. Вот. Не то, что сейчас, да. Вот. И, ребята, я со Слованом говорю, Слован, говорю, у тебя есть такая игра? Он говорит, очень сложная. Говорит, а я, говорю, хочу ее пройти у тебя. Он говорит, да ты что, Артем? Во-первых, я тебя знаю, блин, меньше месяца, да. Во-вторых, там игра на самом деле очень сложная. Там ты даже дальше, чем второй уровень, никогда в жизни не пройдешь. Я говорю, Слован, я хочу попробовать. Вот. Он говорит, ну давай, сейчас, говорит, мы с тобой еще пообщаемся, ну вроде как. А то
сразу как-то приглашать тебя тоже не хочется. Я говорю: братан, все понимаю. Вот. И, в общем-то, мы с ним просто общались. И в какой-то момент он, значит, говорит: так, ну, в общем-то, это... Чувак, там... Ко мне сегодня можно, короче. Пойдем поиграем в игрушку. Пойдем поиграем в сешку. Я был, конечно, этому несказанно рад. Вот, мы пришли к нему. А я тогда, ребята, вот, серьезно, я первый раз вообще увидел, как выглядит сешка. Вот. Сейчас я вижу, какой у меня заляпанный экран на планшете. Вот. И эта сешка, это была такая у него Sega Mega Drive 2, конечно же. Такая черная коробочка. Казалась она такая какая-то вся современная. В сравнении с Sega казалась как будто какая-то такая вот, ну, как сейчас объяснить, какая-то вот серьезная, что ли, да, то есть Sega Dendy казалась как будто какой-то такой детской уже приставкой, да, а вот Sega казалась такой взрослый какой-то вот. Там джойстик такой серьезный, там какие-то кнопочки были маленькие, какие-то большие, да, вот это вот кнопочка моды. Кнопочек вообще в принципе больше, чем на джойстике от Dendy, да, то есть, ну, казалось такая как бы прям на уровень выше приставка, даже вот внешне, да, посмотреть на нее. О, Continuum, я даже не знал. Вот, и, собственно, ребята, включил мне вот эту игрушку, Тасмания. Конечно, я просто тогда обалдел от графики. Да, и, конечно, видел там, говорю уже, Соника, да. Но Соник — это игра про скорость. Вот, а здесь вот именно, вот обратите внимание, какая здесь классная анимация, да, вот если постоять, Таз там начинает всякие приколы вытворять. Вот, сейчас начнет беситься. Вот, то есть анимация классная. И здесь еще вот озвучка музыкальная такая прикольная, то есть ты идешь там под музыку. Это Looney Tunes, они любили такую делать, да, это сопровождение музыкальное. Ай. Вот, и что я хочу сказать, игрушка показалась очень сложной, конечно же. Словарь меня не обманул. Ребята меня во дворе тоже не обманули. Игрушка была очень хардкорная, очень сложная. Вот, и Слован мне как рассказал, он говорит: Артем, на втором уровне есть такой уровень, говорит, там за тобой как бы машины гонятся. Вот, он говорит: я сколько раз пытался пройти, ну никак я, говорит, не могу пройти его. Я говорю: братан, не переживай, тут скилловый Артем, сейчас все будет, сейчас мы пройдем. Так, ребят, меня прям раздражает, что столько много пыли. Я сделаю вот так вот, с вашего позволения. Опа, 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 опа. Все. Типа как будто бы меньше пыли стало, да? Так. Я все сломал. Все нормально. Вот. Ну, ребят, видите, я говорю, вот я только вот проснулся, буквально вот я проснулся полчаса назад и решил для вас записать такое вот видео. В купе я еду один, поэтому почему бы и нет. Вот, и, ребята, я Слована тогда обманул. Конечно, я до этого уровня тогда дошел. Это второй уровень. Там прям буквально не так сложно было дойти до него, вот, а пройти тот уровень, ну, ребят, с нашим тогдашним скиллом, ну, это серьезно, это было невозможно, просто вот невозможно. То есть этот уровень он просто уничтожал. Там мы не знали тогда еще то, что был секрет там, вот, то, что можно брать постоянно жизнь, вот, и, собственно, как бы жизнь у тебя будет бесконечной там. И как бы можно было тренить. Но мы тогда, конечно, про это не знали. Поэтому мы доходили, теряли там все континуумы. И, собственно, начинается заново уже как-то было, ну, не так уже прикольно. Вот это сейчас я знаю то, что там есть бесконечная жизнь. И, по идее, как бы просто нужно время, и ты его пройдешь. Вот сейчас у меня, ребят, цель хотя бы просто дойти до этого уровня. Показать вам, да, как это вообще было. Именно вот эти мои первые
впечатление от вот этой вот игры. Это был первый босс. Боссы здесь тоже все разнообразные, веселые. Вообще, ребят, вся игрушка, она очень веселая. У ней довольно-таки много уровней, насколько я помню. Так что я думаю, ребят, мы эту игрушку когда-нибудь обязательно с вами пройдем. Ну, конечно, вот не в таком формате, да, на планшете, с ужасным звуком, с ужасной картинкой. Но обязательно пройдем. Потому что игрушка классная. Это одна из моих любимых игр. Потому что, ребята, она была первая. Да и в целом вообще игра классная, я не знаю. Вот, ребят, второй уровень. Mall World. Mall это у нас... как он называет? Крот. То есть мир кротов. Мы раньше этот уровень называли Марс почему-то. Не знаю почему, может быть из-за того, что там в названии было М. Вот, а этих кротов мы просто называли пришельцами. Ну, что, в общем, так и есть, это, скорее всего, есть пришельцы. Вот этот уровень уже, ребят, непростой, в том смысле, что здесь нужно правильно и вовремя включать свою вот эту вертушку. И вовремя ее выключать. Потому что если ты упадешь в некоторых местах здесь, то просто вот уровень начинается с самого начала. Вот, что очень грустно. Попробуем сейчас. Попробую дойти до этого уровня. Блин, я вот, ну, короче, ребят, я вот, знаете что? Я вообще не играю на планшетах. То есть вот сегодня это мой первый опыт. Я вот скачал эмулятор и тут попытаюсь во что-то поиграть. Так я на планшете не играю. То есть вот на экране для меня это просто, ну, это тихий ужас играть. Как это вообще возможно играть на экране? Вот, поэтому, конечно, я буду ложать. Ложать буду я очень... Ой, господи, что я сделал? Короче, ребят, с помощью того оружия можно вот этих чуваков убивать, а самому не сдыхать. Но, к сожалению, я это оружие убил. Поэтому придется теперь получать урон. Так, тут вот знаете, что главное? Тут главное сейчас взять континуум, ребята, и не упасть туда вот вниз. Если я туда упаду, ну да. Так, сейчас нужно очень аккуратненько, потому что, ребята, если я упаду туда вниз, то я начну, ребята, заново. Блин, господи, зачем? Ну вот, что я вам сейчас, в общем-то, и показал, да, то, что вот, я начинаю заново. Сейчас нужно будет прям очень аккуратненько там пройтись. Вот, ребята, почему-то тогда, когда я вот у Слован играл, я вот этот уровень сразу же прошел. То есть у меня тогда на самом деле был скилл хороший. Я тогда очень классно играл в игрушки. Еще молодой. Еще голова не забита всякой ерундой. Ну, прям очень аккуратненько. Хопа. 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 Есть. Все, ребята, все хорошо. Все хорошо. Главное, что я взял чекпоинт. А, теперь можно и сдохнуть. Главное, взял чекпоинт. Вот эти вот штуки можно выпить, и ты станешь мелким. Вот. Но когда ты мелкий, ты, короче, никого не можешь убивать. Поэтому я эти штуки специально уничтожаю, если что. То есть не из-за того, что я там не хочу показать вам что-то, а из-за того, что, вот видите, просто мелкий.
И многие возможности мне недоступны. Как здесь, блин, страшно, как здесь. Даже честно не помню, куда здесь нужно идти, если честно сказать вам. Скорее всего, сюда. Так-то выхода больше нету вроде как. О, гамбургер. Гамбургер — это очень хорошо. Гамбургеры мы любим. Так. Ага, все, вспомнил. Здесь сейчас нужно взять, стать маленьким, короче. Вот это нужно выпить, стать маленьким. И теперь аккуратно, без получения урона, так вот пройти здесь вот. Хопа-хопа-хопа-хопа. Есть, все, ребята. Прошел. Вот, ребята. Сейчас я дошел до того уровня самого, который в детстве не мог пройти ни Слован, ни я, никто, ребята, во дворе. Да. Наверное, не смогу его пройти и сейчас я. Вот видите, ребят, мы вот про вот эту жизнь не знали. Вот эту жизнь ты берешь и сколько хочешь умирай теперь. Все. То есть каждый раз ты можешь просто начинать уровень, брать эту жизнь. И, собственно, на этом все. Сложность этого уровня в чем? Сложность, ребята, этого уровня то, что у тебя, как внимание вы заметили, да, ограниченный запас ударов. Как и во многих играх, да. Вот. И здесь, если ты будешь очень медленно идти, ты сдохнешь от того, что тебя прижмет машина. Господи, как же неудобно здесь играть на этом маленьком экранчике, а? На этом вот, с этим управлением, ребят, я не могу. Вот, то есть, видели, да? Меня догнала машина, и она меня прибила, ребята. Вот если ты будешь очень аккуратно идти, то ты просто не успеешь. Вот, она тебя прижмет. А когда ты бежишь, здесь нужно вот именно баланс получения урона так, чтобы тебе хватило пройти до конца. Потому что подкрепиться здесь негде. Здесь мест с аптечками нету. Какие-то места есть, но опять-таки, да, туда идти, и как бы у тебя просто не хватит времени. Так что можно сказать, что этих мест нету. Потому что толку от них тоже нету. Ну все, ребята, у меня, короче, закончили жизненники. Да. А тут вот, собственно, вот все. Это вот уже конец уровня, ребята. Вот, туда, вот оттуда дойти, и это уже все, конец уровня был. Там, правда, есть такое место, очень сложное, и, наверное, с вот этим, ребят, управлением я не пройду это место. Там нужно как бы пробуриться вверх. Вот, ребята, а с вот этим управлением, да, у меня это не получается.
Ну ничего, попробуем еще разочек. Все-таки цель у нас сегодня не пройти игру, а дойти до этого уровня. Так что можно сказать, уже цель я свою выполнил, да? Ну, пройти этот уровень было бы, конечно, прикольно сейчас. Здесь нужно запрыгнуть, видите, ребят? Ну, нет, ребят. Таким управлением я, наверное, все-таки это не смогу сделать. Не могу я вовремя нажать, никак не получается. Грустно. Ой. Не туда пошел. Лучше здесь сдохнуть вообще. Здесь нужно поверху идти, потому что внизу ты очень много урона получишь. Ай, блин. Как же так ты не залетел сюда? Вообще сейчас просто фейл, ребята. Фейл. Просто фейл. Не, конечно, ребята, играть на экране это такое себе удовольствие. Как вот здесь запрыгнуть? Ну почему? В какой момент нужно нажать, а? Ну, ребят. Ладно. Сейчас, наверное, не буду вас задерживать. Попробую дойти до того места еще раз и с сохранениями поиграем. Сейчас, ребята, минутку прям. Так, ну вот, ребята. Загрузился, я дошел до этого места, но... Ребята, я ничего не понимаю. Я уже сделал 58, наверное, загрузок. Он не хочет никак это делать. Что нажимать надо, я вообще не понимаю. На джойстике было просто вот прыгаешь и начинаешь вертеться, и все. Почему здесь так не получается, я не могу понять. Одновременно, что ли, нажать надо, я не знаю. Короче, ребят, это вот игра на сенсорном управлении. Вот так вот она себя ведет.
О, удалось. Что сделал, непонятно. О, что-то вроде стало получаться. О, ребят, что-то стало получаться. Но опять-таки, да, там впереди еще такая штуковина. Короче, нужно, получается, прям очень резко нажать. Нет. Ну, короче, ребята, все понятно, да? Что не играйте на планшетах, ребята, не играйте. Потому что, ну, вот с таким управлением, да, это чисто вот для того, чтобы, наверное, ознакомиться с игрой. То есть получить какое-то удовольствие от игры, конечно, у вас, ребят, не получится. Потому что, да, конечно, можно поиграть вот в черепашек, да, в того же Соника, который там особо не требовательный к скоростям, да, вот я тут играл уже в Соника. Но, ребята, полноценно поиграть в какие-нибудь такие вот игрушки, где требуются какие-то действия, кроме, да, прыжка и бега в одну сторону. Наверное, все-таки, ребята, это... Для этого нужен, ребята, компьютер, для этого нужен геймпад. Как минимум геймпад. Вот. Ну ладно, что? Сегодня цель у нас была не в этом. Цель была вам рассказать про мою игрушку первую детства. Вот, я думаю, было интересно. Давайте еще раз полюбуемся этим видом. Вот. А игрушку Das Escape from Mars мы обязательно пройдем как-нибудь на стриме. Может быть, я запишу видео на эту тему. Так что не переживайте, обязательно контент будет. Скоро я уже вернусь к своему как бы графику. Вот, буду укладывать видосики опять на канал. Так что все будет, ребята. Не скучайте. И до скорых встреч. С вами был Артем, канал Ностальгия с друзьями.